В этом году она так задумана, как театральная выставка. И вот Саша предложил очень хорошую такую идею, которая называется автопортрет. Девиз этой выставки. Да? вещь простая, вроде бы, да, там этот автопортрет, что дает возможность очень такой прямой репрезентации человека, его творчества, его мысли, его мира, там его его художественных особенностей, то-то, как он себя видит, да. Но Тут есть такая хитрость, которая мне, например, чрезвычайно нравится, что это не просто автопортрет, а автопортрет, разрезанный, Саша знает умное слово, слэш, слэш". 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 косой слэш". линейкой, слэш". то есть разбитый как бы пополам, слэш". да, и есть вот это авто и портрет. То есть он как бы автопортрет, но с одной стороны остается это я, а с другой попортретируется. Он понимает, что портретируется не всегда сам человек, да. Вот сегодня я там плавал, и вдруг вспомнил своего замечательного э, старшего, можно сказать, такого знакомого, э, по-моему, великого музыканта Петра Николаевича Мамонова. Угу, да. э, может, по-украински лучше говорить или можем по-русски говорить, кстати. Это я подумал. В общем, у Петра Николаевича там была такая замечательная песня. Да, была такая замечательная песня о том, вот бы было бы хорошо, если бы как бы кто-то вставил в меня видеокамеру чтобы увидеть богатство в моей внутренней жизни. Хм, хм, хм. По-моему, это колоссально. Это зон. Нет, так он в зомби не поет, это, зон, это старый... зон, Да, зон да, да, меня. да. А, и вот это какая-то колоссальная, на самом деле, идея, я думаю, что э, он, как человек близкий к гениальности, э, говорит какие-то очень простые вещи, э, которые, возможно, все переживают. Потому что, ну как, у каждого же есть там человека, вот этот... Э, какой-то автономный мир, который, мы, кажется, что мы похожий, на самом деле это все не похожие, и все эти миры э, таскаются в, сами, в самих себе, и в принципе я думаю, что большинство людей, может быть, и не рефлексируют на эти темы. Это, на самом деле, ведь этот внутренний мир это и есть театр для себя, если так подумать, правда? Ну, то есть он может быть в разных жанрах, он может быть очень, может быть простым, примитивным, а может быть каким-то сумасшедшим, но в принципе это тот театр, который человек в себе носит, да? Получается, в принципе, такая странная вещь, что в большинстве случаев, к сожалению, ну, поскольку как бы мы живем в, в, в мире, в котором как бы у людей очень много, но это такой в значительной степени мир одиночек. И эти миры, оказываются там свои эти внутренние театры у людей никем не востребованы с ним люди приходят, уходят у них бывает там счастье, может быть какой-то влюбленность или какое-то понимание там с кем-то, где эти створки приоткрываются или кто-то хотя бы интересуется, что у тебя внутри в этом смысле художники конечно люди, которые эгоистически счастливы в чем? что они могут свой этот внутренний мир да, этот свой театр выявлять вовне ну, то есть, да, проявлять его собственно, да, твои чувства, твои фантазии, твои боли, твои страхи, э, твои наблюдения, ты можешь это все визуализировать или, э, ну, выявлять, да, потому что это не обязательно относится там к художникам непосредственно, это может быть и в музыке, там человек высказаться, или он напишет книгу, там, или он может быть поставить театр. И вот тут как раз вот с этим автопортретом я сегодня подумал, есть совершенно гениальная штука, одна, на которую очень по-моему, можно что-то интересно построить что, с одной стороны, как бы мы каждый уникален, да, а с другой стороны, ну, как бы при каждом вот этом нашем уникальности, нашего опыта есть нечто такое, что типологично, да, ну, то есть вот, вот это выявление художника вовне, оно так или иначе, и на этом, в общем, диалоге построено, да, оно затрагивает других людей, оно как-то судистирует, су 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 понимаешь, ну, то есть, как бы, есть там, где индивидуальное э откликается в каком-то типологическом, да, в каком-то общем. И вот, может быть, вот эта зона как бы является вот этим портретом, условно говоря, условно говоря. То есть довольно интересная получается штука, и, на мой взгляд, невероятно актуальная в формулировке, что э, когда твой там этот мир э, человека э, отдельного, человека автономного, встречается с другими мирами, возникает эта зона всеобщего, да. Вот не, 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 ну, сегодня какая проблема, мне кажется, одна из проблем, это серьезная общественная проблема, что мы, в общем, живем в атмосфере, э, ну, я бы сказал, не любовь мягко, но в каком-то смысле даже ненависти, да. Э, люди там по разным поводам, тем более в такие там горячие ситуации, в которой мы сейчас общественные живем, они дискутируют, они друг друга не слышат. В каком-то смысле это огромная проблема нашего Запада-Востока в Украине, да, о том, что одни люди себя такими украинцами видят, а другие видят не украинцами или другими украинцами. То есть, на самом деле, вдруг вот формулирование или определение вот этих зон, где личное, да, индивидуальное, вот этот авто, встречается с этим общим, может быть, в этой зоне, ну, условно говоря, понятно, что это могут быть совершенно разные выражения, да, себя, но... Возникает в вот этот момент, и для искусства важнейшее, да, вот момент этого созвучия, сопричастности, э, диалога, э, с, с, сочувствия и со, со, со какого-то переживания, понимаешь, да, э, в то время, когда это есть твое личное выражение. Ну, собственно говоря, ты демонстрируешь свой мир и вдруг встречаешься с другим миром. И в этой точке, возможно, ну как бы... В идеале, конечно, что-то происходит, но происходит вот этот диалог, происходит это сопонимание, сопереживание и чувство там важное для меня, например, очень важное, там, иного, там, себя как чужого, там, или чужого как себя. Вот я сейчас поделюсь, как, как, как я эти вещи ощущаю, и, собственно, почему меня тоже привлекает эта идея автопротрета. Когда-то в конце 80-х, начале 90-х Сергей Танченко, Сергей Владимирович Танченко такую бросил реплику в интервью. театра семья, все, кончился. Не будет театра семьи больше уже. Я тогда воспринял это как, не как прогноз, не как диагноз, а как, как желаемое. Да? То есть как будто бы вот он так хочет. Ну, неправильно я воспринял, конечно. И даже вступил в какую-то такую дискуссию, нелепую совершенно, полудетскую потом понял, когда начали разрушаться какие-то привычные круги нашего общения, я имею в виду и союз театральных деятелей начал разрушаться, и наши связи начали теряться, и ряд других аспектов. Киевская пехтраль то же самое, кстати. То есть я вдруг ощутил очень сильную проблему отсутствия форума. Отсутствие форума, то есть сообщества, что мы какое-то целое. При том, что да, конечно, огромное количество друзей в театре, живущих, собственно, большая часть моих друзей ⁇ это все театр около театра и так далее. Но отсутствие форума в последнее время меня все больше волнует. Потому что мне кажется, что именно из-за отсутствия форума мы страдаем глухотой. Глухотой, слепотой мы плохо слышим. Мы плохо слышим других людей. И вот в этом смысле мне... Хотелось бы, чтобы эта выставка действительно была, с одной стороны, выявление каждого, а с другой стороны, это чтобы был какой-то очень мощный э, групповой портрет. Групповой портрет, то есть толпы. В идеале вообще, в идеале, вот я, я вижу, скажем, в идеале, чтобы это были даже не только сценографы, чтобы это были актеры, причем актеры, режиссеры, драматурги, вот все билетеры, люди театра. То есть мы, сообщество, театральное сообщество в различных формах. Кто-то селфи, кто-то написал два слова. Я вот люблю в жизни то-то, то-то и то-то. Кто-то еще каким-то образом, кто-то эскизиком каким-то, пусть нелепый этот эскиз будет. Это ребенок еще, это мальчик. Повторяю, это в идеале. Мы организационно сегодня этого сделать не можем, естественно, потому что еще как бы так. Но вот я вижу смысл в том, чтобы мы друг друга увидели, услышали, причем не столько через посредника я имею в виду драматургию. Я понятен, да? Да. Не столько через посредника, сколько фотография меня, скажем, больше привлекает, фотографии я имею в виду, проживаю, какие-то зарисовки даже, чем непосредственно эскиз или макет. У меня вот такие ощущения. Что эскиз скизами Это не исключает. Не исключает. Не, не, безусловно, сказать, да. безусловно да? Но, опять-таки, хотелось бы тот, который вот он портретирует, он портретирует э, э, ощущение времени, он портретирует именно этого художника. Или, допустим, если отобран эскиз костюма и какого-то персонажа, да, то это что-то вот то, что ему очень созвучно созвучно по, по настроению, по, по пластике, по, по, по стилю поведения, по мироощущению и так далее. Но, я понимаю, что да, вот автопортрет, автопортрет, да, как бы, ну все автопортрет, понимаешь, вот смотри, вот, вот, ну у меня так точно, что, что, что каждая работа она имеет очень какие-то такие контакты. Давай идем от расширительного. Так же, как и лидер нас учил, понимаешь? Это, кстати, это, это один из постулатов шефа. Это точно, потому что он один из, из пяти пунктов. То есть, как бы вытаскивать как бы из себя. То, что, то, что оно самое такое, как бы, э, ну, ну, понимаемое для тебя. И вот то, что Сережа говорит, вот то, что мы все разные, да? Но э, если оно у тебя где-то такое очень такое, ну, как бы для тебя важное, да, или какое-то, ну, ну, оно и как-то передается так на уровне такого гипноза, да, какого-то, это точно, это, это есть. Это, смотрите, вот вы же моих этих вот тоже так так вроде прочувствовали, а там в них заложено очень много было. Они не, они не, не они очень такие много многосмысловые, и там все не так просто там, там каждый раз их можно как бы так это выворачивать вот. ну и Саш, ну смотри, ну я знаю, автопортрет это, ну как бы, в общем-то название хорошее мне нравится, одно одно слово автопортрет интересно, как оно по, по латыни ну зеркало автопортрет, понимаешь, это, я не знаю, ну самое такое, как бы банальный ход такой ну как бы такое самое, да Look at yourself, да, как бы это, когда там, ну, ну очень давно. мы. А ты лучше оттолкивался не от зеркала, а от стены плача. Ну от а чего? От стены плача. От стены плача, да, но как бы я, я просто, ну, ну я говорю самый такой, как бы, ну но, самый же, такой. Ты хороший, такой, да? Из зеркала плача это тоже автопортрет. Да, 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 да. Ну истина плача. А кстати, да. знаешь, там я был, <кх> там. Колоссальное количество оставляют записок, Я об этом не говорю. Да, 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 да. Они и это хорошая оставляют. идея. Да. Это как раз как подходит да. тому, о чем мы говорим. Они желание оставляют. Да, так, так в этом да. смысле ты имеешь право, там, право да, да, там кипу одеть эту надо, mm -hmm. пройти к этой стене, mm -hmm. да, и ты mm -hmm. да. можешь записать. Это очень Более очень тасс, того, не они нет. там раз в неделю или сколько забирают оттуда, потому что, несмотря на то, что она довольно длинная, эта стена. Конечно, просто приходит колоссальное количество людей, и там оно все утыкано этими бумажками. Да, ну это с таким... А вовне... Ну это, ну это, ну это, ну это а, ход, а понимаешь, что. Ну они как бы бунистые штуки эти, когда желания тоже, я не знаю, как называется, mm -hmm. ну, понятно, о чем я говорю, они похожи очень на твои... А, э -э это, это, же, это молитвенники, вот эти вот, да, так вот об этом ну, барабаны, барабаны. барабаны. Mm -hmm. это, то, это, ты, это, это тоже автопортрет, это, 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 почему, потому что молитва, mm -hmm. это тоже есть форма портретирования себя, конечно. что я молюсь, я молюсь и так далее. То есть, пожалуйста, мы же понимаешь, мы можем это все, ну как бы не обязательно жестко сводить то к же этому штука. слову. Почему? Потому что то, о чем мы молимся, это есть наше самопортретирование. Кстати, на это этом-то можно и сыграть что-то. А где, собственно говоря, а о чем мы сегодня мечтаем? Это yeah. может быть довольно сильная штука, понимаешь, как я имею в виду на вот этот центр, на этот эпицентр, на это пустое так пространство. Довольно а, довольно что довольно мы, а что мы, а что мы, а что мы сегодня хотим? Может быть, действительно такую простую штуку придумать, как сбор этих желаний. Но, Более того, это же можно тогда потом дальше с этим играть, да, стена, ну, стена да не, с этой стеной Стена желания, стена молитв. Ну смотри, стена тогда получается, счастья. что можно, что можно сейчас это иметь, иметь посредством. Нет, мы иметь Это же можно это. проанализировать потом, да? да? да. И каким-то образом продолжить пространство И этого, Каждый этого, желающий этой идеи. может оставить свое. свое. И оно есть авто. Да. Вот В чем дело? А потом сейчас знаете, что еще можно сказать? сразу, когда Сережа говорит, это, это абсолютно точно. У меня у меня лежит диск ну, Тарковского "Сталкер", что исполняется только самое сокровенное желание, чтобы ты ты можешь. Да да. Тоже. Это как инзин. Это везде так сказано. В инзине это же главная идея, что ты можешь бросать, ты задаешь вопрос вот, да, ему, да, но он, да, он, ты я сам когда-то этим занимался. Он всегда отвечает все равно на, на главный вопрос. Даже если ты ему задаешь вопрос, там идти вправо или влево, он говорит тебе а стоит ли вообще тебе двигаться, понимаешь? Ну, грубо говоря, это правда. Что там это продвигает? Нет, нет, слушай, это это может быть замечательная штука.